Здравствуйте, День угощайтесь, пожалуйста, Здравствуйте. шишечками. Мы с Байкала приехали, с Сибири. Сами все производим, делаем. Ух ты, Как вам по такой ощущениям? сразу яркий вкус. Очень вкусно. Чувствуете такое вот смоленисто-хвойное послевкусие? Да. Это вот как раз живица. Она очень полезна для горла, для бронх. То есть если вдруг кашель, першение, очень хорошо помогает. А что у вас еще такого интересного? Стоит посмотреть альтернативу в виде соснового варенья. Это байкальский рецептик, то есть попробовать. Вареница из сосновых шишек, то есть изначально варится более 20 часов. Это все у нас ручная работа, все сами мы собираем, варим. Вот, также смешиваем с орешками, есть микс, есть шишечка и орешек кедровый. Тоже довольно-таки интересно. Плюс сиропчик можно куда-нибудь добавить в кофе, в выпечку можно, например, сырники, творожок. Также от кашля очень полезен. Например, 2-3 ложечки сиропа или 2-3 шишечки, и будет кашель отступать. А вот это что такое у вас? Дух Байкала. Потрясающая вещь – это вообще эфирное масло пихты. Я вам даже дам попробовать. Это очень стоит того. Подставьте вот так вот ладонь. Вот так? Да. Вот, теперь разотрите до теплоты. Составьте ладошки лодочкой и вдохните полной грудью. Чувствуете? Это вот очень такой вот насыщенный именно. И вот масла пихты, они хорошо проникают в легкие и помогают как раз при респираторных заболеваниях, для общего оздоровления. Отличная вещь для профилактики осенью. Хорошо, я тогда возьму эссенцию и шишечки возьму маленькую пачечку. А травку знаете нашу байкальскую? Саган-даля называется. Слышали о такой? Да я, честно, даже никогда не слышал про это. Это саган-даля, она бодрит, тонизирует, энергию придает. Вот можете попробовать ее на запах. То есть ее хорошо заваривать по утрам, 1-2 листика на стакан напитка, и тогда будет заряд бодрости и энергии на весь день. Бодрит, То есть, а в нем тонизирует. содержится кофеин или нет? Или это... Это прям природный энергетик, омолаживает организм, клетки, так что Ну, я пока очень еще молодой, хорошо поэтому не заваривать. надо. Лучше заваривать по утрам, в первой половине дня. С ней главное не переборщить, то есть Вот. лучше 2-3 листика на стаканчик, и также не рекомендуется пожилым, беременным и детям до 12 лет. Я тогда возьму у вас, вот я вижу, здесь есть. Да, там 30 грамм получается. О, 30 грамм. Ну вот, отлично. Надолго хватит вам. Ага, спасибо. Сагандалю, значит, шишечки Шишечки, да, вот возьму. и эссенцию. Пожалуйста. Всё, Хорошего спасибо дня, большое. приходите. Спасибо. Спасибо. Очень было интересно и очень было свидания. полезно и вкусно. Счастливо. Приходите обязательно еще. Мы не только нашли нужные ингредиенты, но и почувствовали атмосферу Японии на фестивальной площадке. Идем готовить.